Готовый камин или печь могут появиться в вашем доме не вдруг. Для этого нужно пройти несколько последовательных шагов. Как только вы решили, что хотите установить себе в дом печь или камин, приходите в любой из 4 наших салонов на консультацию. Сотрудник подберет подходящую модель, составит предварительную смету и поможет оформить выезд мастера на замер. Инженер-замерщик на объекте проконсультирует по технической части и нюансам отопительного прибора и дымохода, снимет необходимые замеры и запишет ваши пожелания. На основании бланка замера сотрудник, который оказывал вам консультацию в салоне, бесплатно составит вам 3D-визуализацию вашей будущей печи или камина, отправит подробную смету с перечнем товаров, необходимых для монтажа, и ценой за работы. При необходимости смета корректируется. После согласования сметы мы проверяем наличие товара. Отсутствующий заказываем. Срок поставки печей и каминных топок, как правило, 2-3 недели. Реже он бывает 1 месяц и больше, но об этом мы вас заранее предупредим. Когда весь товар скомплектован на складе, мы делаем его доставку к вам на объект. Кстати, оплатить товар можно на месте, наличными или картой. Исключение составляет заказной товар, его нужно оплачивать заранее. Следующим этапом приезжают мастера и производят монтаж оборудования. Печь-камин, как правило, устанавливают за 1-2 дня. На монтаж камина с учетом выбранной облицовки и типа дымохода может уйти от 4 до 14 дней. Если же дом находится на стадии строительства, то монтаж разбивается на этапы. По окончании работ делается контрольная протопка, проверяется исправность работы оборудования, подписывается договор с гарантией на качество работ и производится оплата за монтаж. Теперь вы можете наслаждаться уютным и теплым камином или печью в своем доме. Если у вас остались вопросы, пишите их в комментариях. С вами была Юлиана и компания Community. Пока-пока!